Друзья, если будет ветер, сразу извините, я не виноват от камеры. Пришел, пробурил, лед отличный. Сейчас попробую подкормить впервые. Размешал манки и фидерного летнего корма. Немножко. Зимой главное не перекормить, а то не будет есть. Попробуем, сейчас начну и скажу, что будет. Может, ни хера не будет. Да, пока не забыл, передаю привет Александру из Москвы, тоже спартаковцу. Привет, Сань. Может быть, увидимся на Мещерских хрониках, может, все получится. И молодому начинающему рыбаку Лехе Громову. Всем привет, никого не забыл. Кто просил, всем передал. Ладно, начинаем ловить. Ой. Да. Ветерок дует, ветер. Перебрался под другой берег. Там дергало, но до того мелкое, прям вообще вот такие вот. Ветер адовый, лунка, пока насаживаешь мотыля, мерзнет. Еле-еле разбивается черпаком моим. Пидор дубовый. Ветер вообще капец. Тут минус 10 было показано, но ветер 8 миллиметров. Это вообще, это жопа. Я не знаю, может, даже дует в микрофон. Рыбаков, людей нету. Никого нет, один я мудак сижу. Все, нахер. Надо завязывать с рыбалкой в этом году. Это зимнее, это говно. Это мальмышка с деревни привез, удочка. С Мещерских хроник 4. Думаю, может, крючок тупой. Сейчас в палец как захерачил, аж мотыль примерз. Еле оторвал. В общем, сменил еще третье уже место. Пришел. Опять дергало и нифига. Решил поставить свою ту уже испробованную балалайку вот с этой вот херотой. Сейчас посажу мотыля. Пока пробую. Время около 10, наверное. Хрен бы его знал. Охренеть, вонючий канцелярий. Это, блин, о, попалась первая рыбка за сегодня. Время где-то 10 минут 11. Я уже еще пришел к тополям вонючим. Ладно, это я уже что-то схожу. Что-то вообще не радуюсь. В тот раз было хоть и не плодотворно, но уже было намного веселее. К этому времени я уже штук 15 поймал. Это только первые. Сраный ветер, жуть. Улка прям вот замерзает. Но я подкармливаю по чуть-чуть, но не вижу, что там высечило на жерлице или нет. Попался еще мне вот окушок. Мужик таскает на жерлицу щук, так что жерличникам рекомендую на старицу. Ехайте все сюда щук ловить. А я от ветра уже просто охереваю. Это просто, блин, матом не ругаюсь, но это просто капздец, короче, полный. Я в этом году еще такого дерьма не видел по погоде. Я вот вообще одубел. Нахер. Лунка прям замерзает тут же. Вот у меня сейчас такое настроение, что ноги моей больше на зимней рыбалке не будет. Это просто жопа. Вон 3 корюзлика попалось. Одел балансир, думаю, попью чайку. И у меня тут же отлетели 2 застежки. Одна притом в снег нашел, другая так. Вот. Но это просто, это все, ноги моей больше на зимней рыбалке не будет. Если будет ветер больше 4. Все, даже дует, все, у меня прям вот сил нет, мне прям хочется сейчас пойти. Бурю, а с бурок, а с лунок лезут говняные травы. Вот, 4-я мелкая плотвичка за все время. А мужик там щук таскает, на балансир ходит. Ой, на балансир, на жерлице. На балансир у меня тоже борода. Еще уже сменил хреновую тучу мест. Вот 4 рыбки за сегодня, вот эти вот мелкие попались. И все. И ну и все. Вообще даже интереса никакого нет. Так, сижу, сейчас пью как мудло. Некоторые пишут, говорят, мы подписчики.
какие есть ли у тебя вообще воблеры. Но если подписчики, то есть у меня воблеры. Вы же знаете, надо смотреть видео. Еще от ветра хочу сказать, что все вопросы по поводу видео пишите на канале, а не в личку. Потому что пишут все одни и те же вопросы, я просто не успеваю на одно и то же отвечать. Все, вот дует вообще. Хочу жрать, слюни текут, настроение кайф, настроение гуд. Макароны съел, сосиски доел, кетчупа нет, майонез съел дед. Вот сейчас стою, тут жру, и вот, блин, отсвечивает экран, но вот тут мужички дедковского, такие уже возраста, полудед, ну скорее даже деды. Вот как черепашонки тут ковыряются там на коленках, на карачках, ковыряются, колупаются у луночек. Вот, черепашонки прям какие. А я жру, стою, вспомнил, ветер сейчас был, ходил поссать. Как мои одноклассники ездили на рыбалку, у них так руки замерзли, они, чтобы согреться, ссали себе на руки. Не знаю, к чему вообще дерьмо сейчас тут стоит, не знаю. Все разложил, раскидал. Черепашонки. О, охереть прикол. Шел, наткнулся. О, нифига. Улитка. Ой, улитка. Это ракушка, блин. Мидия. Кстати, сейчас вот поднялся на переход. Вот Старица. А вот такая. Тут ветра нет. Прям можно жрать, сидеть, яйца. А чуть спускаешься. Все, ветрюга страшный. Я вот понял, что когда пожрешь, настроение прям поднимается. Я вот там сардельку съел, прям вот нужно есть. Не так просто сидеть на диване, валяться и жрать, а вот изголодаться вот так на воздух, ходить и ешь, прям это удовольствие. Мне кажется, жратва это самая большая, это, как награда организму, типа, как вот за какой-то сделанный херню. Вот, смотрите, как все перемело. Если видно, не отсвечивает, не знаю. Вот, прям очень сильно переметает все. Я думаю, на оке сейчас. Вот, машин вообще нету. Вот они наши. Сколько? Раз, два, 5 штук, как и было. Ну, правильно. Вот, все переметено. Вот, перемет. Я хочу на оке попробовать это балансирнуть. Армок с собой у меня нет тяжелых, но балансирнуть я вполне могу. Только не знаю где. Вот, наверное, тут сейчас с кустами не оторвать. Короче, пока шел, переходил, был адский ветродуй. Там не стал садиться, прям вообще сдувает. Пришел вот уже к этой стороне. Тут вот смотрю, какие-то лунки. И вот стою прям, да. Наверное, слышно, что нет ветра вообще прям. О, гнездо сплели. Вот тут луночки, я не знаю, на что-то ловили. Сейчас попробую глубину пробью. И это, удочкой попробую хернуть. А фиг его знает. Попробую еще испытать свою вот эту вот удочку. Вятскую мормышку. Досыплю сейчас корм. Нахер он мне нужен с собой его таскать. А там, кстати, пока шел, у одного мужика, ой, ветер появился, мормышку оторвало что-то. Думал, будет течение. Течения нифига нету. Глубина. Во, уперлась. О! Вот я встал. Вот на земле, вот так вот рука. Вот так вот. У меня рост небольшой. Где-то, может, 175. 6 максимум, не больше. Не больше, не больше. Еще вот лунешку буранул. Балансирнуть хочу.
попробовать. Там удочку запрёг. Ну-ка. Крутится, мотается. А все. Глубина. А, ну да, что я думаю, как будто. О. Сейчас попробуем. Рапало синеньким. Ладно, в общем, прощаюсь с вами. Вот как здесь погодка была, я бы еще сидел. А как там, ветродуй, все. Недель 2 на рыбалку не поеду. Ну и нафиг. Надоело пока что. Все, пока, кстати, ребят. Спасибо за просмотр. Красноперцев. Шляп. А 8-го мужик говорит, в одной лунке по 19 херачил. 8-го все обловились, а потом все. 11-го, 10-го шляпа.